получили заслуженные награды. В городе прошло торжественное собрание ко Дню Республики. Государственная символика в одном месте. В Центре детского творчества открылась необычная выставка. 50 лет предупреждая эпидемии. Свой золотой юбилей отмечает бактериологическая служба Центральной городской больницы. А теперь об этом другом более подробно. В эфире выпуск новостей в студии Лиана Кириллова. Здравствуйте. Уже завтра, 11 октября, мы будем отмечать день принятия декларации о государственном суверенитете Республики Башкортостан. Торжественное мероприятие, посвященное Дню Республики, в нашем городе состоялось накануне. Праздник прошел в Государственном башкирском театре драмы имени Арслана Мубарякова. Торжественное мероприятие, посвященное Дню Республики, открыли гимны Российской Федерации и Республики Башкортостан в исполнении студентов Сибайского колледжа искусств. Традиционно самый главный праздник Башкортостана – это время подведения итогов и чествования лучших. Если исполняющий обязанности главы администрации Сибая Айнур Идрисов в своем выступлении остановился на тех моментах, которые касаются нашего города, то специальный гость мероприятия, заместитель руководителя аппарата правительства республики Айдар Батыргариев, охватил задачи регионального масштаба. В республике продолжается масштабная работа по подготовке и празднованию столетия образования Башкирской республики, первой в стране автономии. Уже сформирован перечень планируемых к столетию юбилейных объектов, в их числе реконструкция здания Сибайской концертно-театрального объединения. Республика динамично развивается во всех сферах. Башкортостан уверенно входит в первую десятку сильнейших регионов страны. Темпы роста промышленного производства опережают средние по стране. В республике ведется целенаправленная работа по совершенствованию региональной инвестиционной политики. Введены дополнительные преференции для инвесторов, реализующих свои приоритетные проекты на территории Зауралья и северо-восточных районов республики. Одной из основных задач Айдар Батыргариев назвал обеспечение эффективности и доступности изучения башкирского языка и языков народов республики. В этом отношении уже приняты меры государственной поддержки. Как отметили выступающие, в декларации о государственном суверенитете Башкортостана воплотились традиционные устремления народа к подлинной самостоятельности, к решению проблем материального, социального, экономического и духовного развития в рамках единого демократического федерального правового государства Российской Федерации. День принятия данного документа является одним из важных праздников в регионе. Очень много городом сделано для того, чтобы наши горожане чувствовали себя нормальным. Недавно прошел День ветеранов. Наша ветеранская организация комбината чествовала также наших людей. Поздравляю жителей города с большим знаменательным днем. Это большой праздник для всех наших жителей города. Желаю всем здоровья, удачи и в такое тяжелое время всем здоровья. Поздравляю горожан Сибая с Днем Республики. Желаем здоровья, счастья, семейного благополучия. Как директор школы поздравляю своего коллектива тоже с Днем Республики. Желаем, чтобы в этом году им был удачным, чтобы наши учителя и ученики завоевали новые вершины. С Днем Республики. Эту праздничную дату Сибай встречает с определенными результатами. В этом заслуга лучших работников сферы промышленности, строительства, жилищно-коммунального хозяйства, спорта, а также социально-гуманитарной сферы, которые и получили в этот день заслуженные награды. Почетного звания «Заслуженный работник образования Республики Башкортостан» удостоилась педагог Центра детского творчества Алтынбека Сулейманова. Знак отличника здравоохранения РБ вручен заведующей бактериологической лабораторией Центральной городской больницы Зиле Аминевой. Знак отличника образования РБ заместителю директора Сибайского многопрофильного профессионального колледжа Диляре Макшуковой. Благодарственным письмом председателя Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан награждена депутат Совета городского округа Лиана Кириллова. На мероприятии также чествовали студентов-стипендиатов главы республики. Грамоты администрации города и Совета городского округа также были вручены лучшим работникам городских предприятий и организаций. Торжественное собрание завершилось праздничным концертом. Ринат Музафаров, Айгуль Хамитова, Али Кадыров, Гульгина Раскидина, телекомпания СТВ.
Праздничный концерт, посвященный Дню Республики, состоится в нашем городе завтра на центральной площади города. Начало в 11 часов утра. И к другим темам. Современные государственные символы России начинаются с флага. Сегодня на базе Центра детского творчества прошло мероприятие, посвященное десятилетию со дня регистрации свидетельств официальных символов муниципальных образований Республики Башкортостан в Геральдическом совете при президенте Российской Федерации. Организаторы – Уфимское общество «Символика» и администрация города. С 20 века во всем мире установлена обязательная традиция – каждой стране иметь свой флаг, герб и гимн. Отношение к этим символам – это отношение к самому государству, а оно должно быть уважительным. Граждане России гордятся государственным гербом, флагом и гимном. Без этих отличительных знаков не обходится ни одно важное для страны событие. Под музыку и слова гимна, под расправленным государственным флагом России, деятелям культуры, ученым и спортсменам вручают награды. Молодые воины принимают присягу. Для школьников проходит последний звонок. Представленная на выставке в Центре детского творчества коллекция Виля Гайнединова уникальна тем, что в ней собраны все флаги муниципальных образований и городских округов нашей республики. Данная выставка проводится в преддверии столетия Республики Башкортостан. Также данная выставка направлена на выполнение указов президента Российской Федерации в рамках патриотического воспитания подрастающего поколения, также в рамках популяризации государственных символов. Хочется сказать, что выставка, которая была организована нами, проходит очень успешно. Началась со 2 октября и будет проходить во всех городах, районах нашей республики до 27 декабря. Так же, как государственная символика отражает нечто значимое, мощное, олицетворяющее страну и самобытность, славную историю и подвиги народа, так и символика городов и районов Башкортостана отражает то, что характерно для каждой конкретной территории. Например, медведь в гербе Бурзянского района символизирует богатырскую силу народа, высокую духовность, миролюбие, доброту. Золотой цвет элементов герба, цвет солнца и меда, является символом трудолюбия, богатства и процветания. На флаге Белорецкого района изображен беркут, который живет в здешних горах и символизирует гордый и трудолюбивый народ. Река Гидель и самые высокие горы республики – Иремель и Ямантау. На флаге Сибая же зеленое поле в виде силуэта гор обрамлено золотым национальным орнаментом Кускар в знак расположения города на исконных башкирских землях. Включение в композицию флага силуэта гор показывает, что процветание Сибая связано с горнодобывающей промышленностью. Как отмечают организаторы выставки, государственная символика является не только частью истории, но и культуры России. Понимание неповторимости и богатства культурных традиций, гордость за свою страну играют огромную роль в становлении личности каждого из нас. История символов государства должна быть известна всем. Выставка, которая побывает во всех городах и районах республики, дает возможность почувствовать единение людей, живущих в Башкортостане. Лена Кириллова, Гуль Хамитова, Али Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. Согласно Уголовному кодексу Российской Федерации, мошенничество – это хищение чужого имущества или приобретение права на чужое имущество путем обмана или злоупотребления доверием. В последнее время в городе участились случаи мошенничества с выплатами. Подробнее в интервью помощника судьи Азамата Хунафина. Сущность вот этих всех мошеннических схем, образно говоря, состоит в том, что потерпевший сам передает мошеннику имущество или право на имущество, полагая, что тот действует добросовестно. Уголовный кодекс Российской Федерации, кроме такого общего вида, как мошенничество, предусматривает также различные мошенничества в различных сферах, среди которых выделяется такое мошенничество, как при получении выплат. Мошенничество при получении выплат, оно выражается в том, что выражается в хищении денежных средств или иного имущества при получении пособий, компенсаций, иных социальных выплат. Всего с начала этого года Сибайским городским судом было рассмотрено 2 уголовных дела, связанных с мошенничеством при получении выплат. В первом случае мошенничество состояло в том, что руководитель одной из организаций предоставил ложные сведения
для получения финансовой поддержки в рамках программы развития малого и среднего предпринимательства. А во втором случае местный житель представил подложные справки о среднем заработке, чтобы получить пособие. По первому случаю приговором суда было назначено наказание в виде лишения свободы условно со штрафом 50 тысяч рублей. А во втором случае в отношении местного жителя было назначено наказание только в виде штрафа в размере 10 тысяч рублей. Следует отметить, что, назначая наказание, суд в том числе учитывал то, что подсудимыми весь ущерб был возмещен полностью. Полвека назад эпидемиологическая обстановка в городе встала под контроль бактериологической службы. Микробиологические исследования значительно упростили работу врачей и фельдшеров в процессе постановки и уточнения диагнозов. В преддверии празднования Дня Республики Башкортостан городская бактериологическая служба отмечает 50 лет со дня образования. Микробиология в медицине играет диагностическую роль. Изменчивость микроорганизмов требует особого наблюдения и контроля. Предупреждение эпидемий и способы их ликвидации – основная задача, стоящая перед городской бак-лабораторией. Микробиологические лабораторные исследования появились в городе еще в 1964 году. По инициативе инфекционной службы и лично Софьи Конюковой в 1967 году была образована бактериологическая лаборатория на базе городской больницы. Единственным и незаменимым лаборантом на протяжении 37 лет являлась Валентина Лиходумова, которая сегодня в числе других стала участницей торжественного мероприятия, посвященного 50-летию со дня образования службы. Первым инициатором была Софья Нуриевна Конюкова. И она хлопотала, а я уже была организатор, лаборант. Все, уже работа. В то время очень много было заболеваний инфекционного характера, все. И наши старейшие врачи, они стали вопрос перед министерством. Сначала здесь, в городе, перед горздравотделом, тогда он отдельно был, горздрав перед министерством, и открыли бак-лабораторию. В рамках торжественного мероприятия, также приуроченного ко Дню Республики, работникам бактериологической лаборатории были вручены награды. Почетных грамот администрации городского округа города Сибай удостоились Лена Шангираева, Галият Улыбаева. Почетные грамоты Совета городского округа были вручены Гузель Гизатуллиной и Гульнаре Аидбаевой. Без внимания не остались и другие сотрудники, им были вручены ведомственные грамоты. На протяжении 33 лет и по сегодняшний день бактериологической лабораторией отделения организации диагностических исследований заведует Зиля Аминева, которая на днях получила знак «Отличник здравоохранения Республики Башкортостан». Она рассказала присутствующим, какие изменения произошли в отделении за 50 лет непрерывной работы по изучению микроорганизмов и их жизнеспособности в различных условиях. У нас изменились и виды исследований. Если мы раньше занимались диагностикой инфекционных заболеваний, работал штат в количестве 4 человек. Врач, 2 лаборанта и санитарка. Теперь количество работающих увеличилось в 3 раза. Ну и исследования, естественно, тоже. В общем, сейчас еще обслуживаем районы Зауралья. В торжественной части праздничной конференции, посвященной 50-летию образования городской бактериологической службы и Дню провозглашения и принятия декларации о государственном суверенитете Башкортостана, выступили учащиеся СибГУ с творческими номерами. По итогу собрания работникам бак-лаборатории были вручены памятные подарки. Екатерина Марочкина, Алик Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. И это вся информация на сегодня. Завтра в нашем эфире программа «Атмосфера кино». Центральным фильмом обзора станет «Бегущий по лезвию 2049». Ну а прямо сейчас выпуск детских новостей на башкирском языке. Оставайтесь с нами.